Это телеканал Якутия-24. С вами «Итоги дня» и Влад Давыдов. Добрый вечер. Смотрите сегодня. Как дела в Южной Якутии? Айсен Николаев работает в Нерюнгринском районе. Он осмотрел, объехал, ознакомился, что сказал, что решил и что поручил. «Готовь сани летом». В Усть-Майском Улусе ремонтируют тепловые сети. Таким образом, уже активно ведут подготовку к отопительному сезону. Как и где идут эти работы? «Век живи, век учись». Якутский центр оценки квалификации сварщиков начал выдавать сертификаты. Что это даст профессионалам и работодателям? Знакомство с будущей профессией. Студенты горно-технологического техникума Хандаги отправились в горы Верхояние в геологический отряд. Цель и польза от такой полевой практики. В ногу со временем перспективы применения квантовых технологий обсуждают ученые в столице. О чем идет речь на конференции? Главный праздник лета близко. В Алдане готовится к Исеху Аланхо, а мирнинцы к своему районному Исеху. Какая программа ждет гостей и жителей? В Нерюнгринский район с рабочим визитом прибыл руководитель региона Айсен Николаев. У него намечена двухдневная насыщенная программа. Делегация во главе с Николаевым посетила ряд производственных объектов, провела несколько совещаний и встретилась с активом района. По порядку и подробнее коллеги из Нерюнгри. Делегация во главе с Айсеном Николаевым с трапа самолета первым делом начала работу с ознакомления плана схемы реконструкции здания аэропорта Нерюнгри федерального казенного предприятия «Аэропорты Севера». Далее руководитель региона провел осмотр объектов в поселке Чульман, построенные дома на пересечении улицы Кошевого-Свердлова, аварийный жилфонд на улице Титова, 11. Затем Айсен Николаев также посетил объекты угледобывающей компании «Колмар», резидента территории опережающего развития Южная Якутия. На смотровой площадке шахты Денисовской Артем Левин рассказал о краткосрочных и долгосрочных перспективах компании. Внизу выход из шахты угля работает тоже 800 человек на шахте, еще вспомогательный персонал 400 человек. После чего делегация отправилась в поселок Серебряный Бор. Хотим вам задать вопрос по качеству строительства жилья. Хотим вас пригласить и показать, как у нас бегут балконы, да, все в таком аварийном состоянии. Фасады сыпятся, прилежащие территории непонятно в каком состоянии. Затем прошло совещание в Нерюнгринской районной администрации по вопросам, входящим в повестку рабочего визита. И та цель, которую я сегодня как раз поставил перед активом Нерюнгринского района, заключается в том, чтобы населенные пункты Нерюнгринского района соответствовали высокому качеству жизни, чтобы и здравоохранение, и культура, и образование в районе, транспортная инфраструктура, жилищная инфраструктура, они были на высоте. К сожалению, в этой части у нас проблем много. Мы видим, что, например, в поселке Серебряный Бор у нас практически, можно сказать, уже сегодня сорвана программа переселения из аварийного жилья. Это недопустимо, и здесь, конечно, надо применять самые жесткие меры реагирования как к застройщикам, допустившим такую ситуацию, так и к тем людям, которые достаточно, скажем так, халатно отнеслись к контролю за использованием бюджетных средств, которые были выделены, в том числе из федерального бюджета, на реализацию этой программы. В завершении первого рабочего дня состоялась встреча с активом Нерюнгринского района. Пообщавшись в теплой дружеской обстановке, жители района задали интересующие их вопросы, на которые получили исчерпывающие ответы. На 19 июня запланирован также насыщенный рабочий день. Игорь Акимов, Вадим Барашков, Нерюнгри. Геологи рудника Нерюнгри открыли третье золоторудное месторождение. Соответствующее свидетельство компания Нерюнгри Металлик уже получила от Федерального агентства по недропользованию. Месторождение представляет собой небольшой сателлитный объект с относительно высоким содержанием золота. Назвали месторождение «Высокое». Общие запасы там составляют почти 2 тонны 150 килограммов золота. Интересно, что работы на площади ведутся собственными силами предприятия, во многом за счет энтузиазма и находчивости неравнодушного коллектива геологической службы.
Банк России начал реализацию стратегии повышения финансовой доступности в России. Якутия стала первым дальневосточным регионом, где был подписан план мероприятий в рамках нового масштабного проекта. Руководитель службы по защите прав потребителей и обеспечению доступности финансовых услуг Банка России Михаил Мамута и первый вице-премьер республики Алексей Стручков определили этапы реализации этой программы. Подписание прошло в рамках конференции Банка России. Поскольку финансовая доступность необходима, особенно она необходима в малых населенных пунктах, в сельских территориях, нужно повышать ее уровень. И Банк России 2 месяца назад принял стратегию трехлетнее повышение финансовой доступности. И в ней мы выделили ряд регионов, которым нужно уделять особое внимание. Это Дальневосточный федеральный округ в первую очередь. И мне очень приятно, что именно Якутия стала первым регионом Дальневосточного округа, в котором такой план мероприятий был подписан. Он тоже рассчитан на несколько лет, и я надеюсь, он даст свой хороший результат. Самолет «Сухой Суперджет-100» авиакомпании «Якутия» введен в строй и с сегодняшнего дня выполняет рейсы по расписанию. Как известно, ранее на воздушном судне выявили технические неполадки. Это повлекло за собой нарушение регулярности полетов с 13 июня. Сейчас расписание полетов выполняется в штатном режиме, но имеются задержки рейсов, вылетающих по 3 направлениям. Это Якутск-Иркутск, Владивосток-Якутск, Якутск-Нерингри-Якутск. В Усть-Майском Улусе ремонтируют тепловые сети. Таким образом, уже активно ведут подготовку к следующему отопительному сезону. Работы идут во всех поселениях Улуса. Сюжет Юрия Таюрского. В поселке Усть-Май на слеге Петропавловск начались плановые ремонтные работы, где вместо старых тепловых сетей бригады специалистов Усть-Майского участка теплоэнергосервис прокладывают новые. Первая трасса наша, первая ремпрограмма у меня конкретно по нарядам. Погода позволяет, конечно, но ветер опасно, конечно. Но безопасность соблюдаем. Если раньше для утепления труб делали деревянные короба и засыпали их опилками, то сейчас применяют более новые утеплительные материалы. Это будет делаться в изоляции, будет делаться. От коробов мы стараемся уходить сейчас, делаем в изоляции и закатываем в металл. На очередном объекте уже на слеге Петропавловске тоже работает бригада из слесарей Петропавловской котельной. Ребята опытные, уже не первый год выполняют такие, любую работу они выполняют. На период ремонтной программы они работают везде. Каждая бригада Усть-Майского участка теплоэнергосервис применяет свои сварочные генераторы, что обеспечивает бригаде их мобильность и производительность, а также экономию средств. Сейчас ремонтные работы проводятся уже во всех поселениях Усть-Майского района. В этом году на ремонтную программу выделено 12 миллионов 800. Материалы частично завозились зимой, частично сейчас завезутся водным транспортом. Параллельно ремонтным работам начинается и инвестиционная программа. Инвестпрограмма Усть-Майского участка заложена большая в этом году. Помимо поселков, которые пострадали от паводка, проведут реконструкцию во всех котельных районах, а в Усть-Миле построят новую. Выделены государством довольно-таки приличные средства. Будем стараться их все освоить. Потому что прошли торги, закупилось уже котельное оборудование, вспомогательное оборудование для котельных. А это вселяет надежду, что Усть-Майский участок теплоэнергосервис начнет отопительный сезон 2018-2019 годов вовремя и проведет его безаварийно. Юрий Таюрский, Усть-Майский район. В Усть-Алданском районе электроснабжение восстановлено. Прервано оно было сегодня из-за технологического нарушения на магистральной линии. Также сегодня днем произошло отключение на линиях Табага-Чурапча, Чурапча-Сулгачи, Чурапча-Хандага, Эльдикан-Солнечный. Вследствие этого всего под ограничение электроснабжения попали потребители заречной группы районов. Энергетики сообщают, что все сейчас восстановлено и работает в штатном режиме. Однако надзорные органы этого так не оставят. Прокуратура Татинского, прокуратура Тампонского, Усть-Алданского и Усть-Майского районов начали проверку на предмет выявления нарушений прав потребителей в связи с отключением электроэнергии.
В ходе проверки прокуратура даст оценку соблюдения законодательства об электроэнергетике действиям или бездействию должностных лиц. При наличии оснований будет рассмотрен вопрос о принятии комплекса мер прокурорского реагирования, заявили в ведомстве. Студенты горно-технологического техникума Хандыги Тампонского района проходят практику. Они отправились в горы Верхояние в геологический отряд. Мария Винокурова подробнее. 5 второкурсников и 2 выпускника группы «Маркшейдерское дело» горно-геологического техникума поселка Хандыга до осени пробудут в горах Верхояния в геологическом отряде Верхней Дигирской партии. Студенты будут вести поисковые работы в пределах Аларсахского рудного узла, перспективного на серебро. Выставляются скважины, канавы, как измеряются дороги. Это непосредственно относится к их профессии. Угол склона, там выработки, все это рассчитывается, им там все покажут. Они захотят, всему научатся. Ребята будут не только знакомиться с будущей профессией, но и обучаться самостоятельно работать, ориентироваться на местности, наберутся опыта общения с дикой природой. В Тампонском районе рабочие руки нужны в Нежданинском золоторудном, Верхнем Инкиченском серебряно-полиметаллическом месторождениях. В данной ситуации, то есть мы проходим практику по бурению, то есть маркшейдера по профессиональному модулю, то есть подсчет объемов, геологическое изучение площадей и разбивка осей. По договору о взаимном сотрудничестве студенты горно-геологического техникума имеют возможность проходить практику в 24 производственных предприятиях республики, начиная от крупных компаний, как Алроса, Колмар, Якутуголь и заканчивая местными дорожными предприятиями. В этом году выпуск составляет 130 студентов, и у большинства на руках уже имеются договоры о трудоустройстве. Мария Винокурова, Хандыга, Тампонский район. Сельхозугодия позволят заложить под ипотеку. Реализация законопроекта правительства позволит относить земли сельхозназначения к обеспечению второй категории качества ликвидного залога. Также законопроект позволит создать условия для привлечения дополнительных заемных средств в агропромышленный комплекс. Предусматриваются и дополнительные меры защиты сельхозорганизации при залоге земель, в том числе на произведенную ими продукцию. Изменения этим летом коснутся и дачников. Если за лето они не выберут банк для расчетов и не переизберут правление, то к 1 января останутся вне закона. Тогда заработает новый закон о садоводстве и огородничестве, приходящий на смену устаревшему закону 1998 года. Все документы садовых некоммерческих товариществ необходимо скорректировать с учетом новых правил. Сделать это надо до конца декабря. Самое главное, придется выбрать банк, поскольку все расчеты товарищества с физлицами будут идти только через расчетный счет. Поэтому о его открытии нужно позаботиться заранее. 1,5 года жители Ленска ждут решения по строительству нового здания для детской школы искусств. Однако вопрос все еще остается открытым и стал причиной дебатов на сессии районного совета депутатов. Некоторые были за строительство, а другие за приобретение готового здания. Тем временем директор школы искусств Татьяна Грига говорит, что дети и их родители, также преподаватели, устали ждать и терпеть. Она считает, что в нынешних условиях работать уже так невозможно. Добровольцы из Мирнинского района рассказали о своей работе на чемпионате мира по футболу. Ребята находятся в Сочи. По словам одной из добровольцев Эльвиры, они участвуют в программе гостеприимства. Это организация досуга и развлечения гостей мероприятия, также встреча делегатов стран-участниц и представителей ФИФА. Всем привет из Сочи, меня зовут Эля. Я выбрала направление транспорт. Одна из наших функций – это встреча и отъезды гостей. Сейчас мы находимся на точке зона посадки и высадки. Мы встречаем рефери футбола. Вот на этой машине пропускаем машины. Здесь на запасе у нас стоит еще одна машина. У каждого у нас есть вот такая рация, чтобы нам сообщали позицию гостей. То есть как только их встретят, передают нам по рации, мы говорим, принято, все, машина уезжает, мы сообщаем также, что машина отъехала. Еще у нас есть вот такие жезлы, которые светятся ночью, чтобы машины проезжали мимо, которые не брендированы машины. Вот, в принципе, и все.
Сейчас короткая реклама. Оставайтесь с нами и смотрите во второй части итогов дня. В ногу со временем перспективы применения квантовых технологий обсуждают ученые в Якутске. О чем идет речь на этой конференции? «Век живи, век учись». Якутский центр оценки квалификации сварщиков начал выдавать сертификаты. Что это даст профессионалам и работодателям? Главный праздник лета близко. В Алдане готовятся к цеху Аланхо и Амирнинцы к своему районному цеху. Какая программа ждет гостей и жителей алмазной столицы? Это Якутия-24, прямой эфир, итоги дня. Влад Давыдов, мы продолжаем. Сочинские росгвардейцы спасли утопающих из Якутии. Спасенными оказались отдыхающие в Сочи якутянка. Это 49-летняя женщина и ее 11-летняя внучка. Как выяснилось, девочка подошла к берегозащитному укреплению и не удержалась, соскользнула в воду. Бабушка, не умеющая плавать, предприняла попытку вытащить ребенка, но также оказалась в воде. На помощь успели росгвардейцы. Рассматривают сейчас вопрос о поощрении этих отличившихся бойцов. Когда я вышел к калитке, увидел, что тонут люди, я, не задумываясь, побежал на помощь. Были буквально вот здесь, им мешала подняться на берег волна. Он подплыл, он схватил ее, а я начала за него хвататься. Представляете, я не помню этого уже. И ее вот так вот вытащил, ее тут мужчины схватили. Я вообще не представляю, что бы вообще было. Если бы не Андрей, я вообще бы не знаю, что бы было. Мы просто бы утонули и все. Вот и Карина ринулась вперед у нас. Я говорю: Карина, остановись. Я оттуда еще закричала, говорю: Карина, стой, не ходи одна. Как она мне рассказывает, я говорю, бабушка сразу подскользнулась, упала на живот, и все, ее потащила сразу в воду. И вот точно так же я соскользнула, упала, и меня как будто волной, знаете, вот прям подкинула меня вверх. Я уже все, руки опустила, и я думала, мне бы ее вот выбросить бы оттуда, как-то помочь. Но что я ее пыталась ее взять и вытащить сюда, а сама-то не умею уже плавать. К другим новостям. Проект Русского географического общества «Плавучий университет» на реке Лене начинает свой второй сезон. В этом году утвержден новый маршрут Якутск-Витим-Якутск с остановками в населенных пунктах. Цель – изучение социокультурной среды, экологического состояния бассейна реки Лены, просвещение населения в области географии, экологии, истории, культуры. Завтра в длительное плавание на теплоходе отправятся 24 человека. Это ученые, географы, мерзлотоведы, историки, врачи и преподаватели. Большое внимание будет уделено географии. Ведь вы знаете, у нас есть проблемы с пашнями, есть проблемы с оврагообразованием. И экология сегодня серьезно занимает наше внимание. Тем более те районы Западной Якутии являются интенсивно осваиваемыми. Там же промышленность активно растет, поэтому вопросы экологии будут первостепенными. Перспективы применения квантовых технологий обсуждают ученые в Якутске. Начала работу Всероссийская научная конференция под названием «Сильно коррелированные двумерные системы от теории к практике». Репортаж Саргаланы Федоровой. Век квантовых компьютеров может нагрянуть уже через 10 лет, полагают ученые. Сегодня с помощью 2D-материалов ученые создают электронику, которая потребляет мало энергии. Научный сотрудник Национального Чиатунского университета Тайваня Коно Кимитоши изучает электроны и ионы в области физики низких температур. Мой доклад посвящен нелинейным эффектам в жидком гелии. Также отмечу, что будет много интересных материалов по графену. Графен – очень необычный материал и представляет огромный интерес как для теоретического, так и для практического изучения. Самый известный 2D-материал – графен. Его получают из атомов углерода. 2D-материал обладает сверхвысокой прочностью, прозрачностью, гибкостью. В Якутии изучением свойств новых материалов и разработкой приборов на их основе занимается лаборатория графеновых нанотехнологий. Сейчас ученые работают над созданием прозрачных графеновых электродов для сенсорных панелей, телефонов и планшетов. Графен легко может заменить дорогостоящие материалы для сенсорных экранов. Ну, теперь, значит, мы сейчас приступаем, значит, к разработке уже солнечных элементов. Это элементы, которые
преобразуют энергии солнечной солнца в электрическую энергию. Это очень востребовано в Якутии, где большие расстояния, мало народа и трудно, значит, проводить электричество в отдаленные районы. Свойства оксидных соединений, которые появились благодаря квантовым эффектам, способствовали развитию квантовых технологий. Участники конференции рассмотрят перспективы применения графена, оптоэлектронику и биосенсоры на основе 2D-материалов, электроны на жидком гелии и другие разделы физики. Итогом конференции станет обмен идеями, продвижение в области практического применения результатов исследований. Саргалана Федорова, Джолустан Накинтьев, Якутск. Якутский центр оценки квалификации сварщиков начал выдавать сертификаты. Теперь представители этой профессии могут пройти специальный экзамен, чтобы войти в российский реестр. Что конкретно это дает сварщикам и работодателям? С подробностями наш корреспондент Дмитрий Тымыров. Центр оценки квалификации сварщиков открылся в республике еще в прошлом году на базе Якутского индустриально-педагогического колледжа. Сегодня студенты-выпускники решили сдать профессиональные экзамены перед экспертами независимой комиссии. Они должны уметь варить, значит, в нижнем, в горизонтальном, в вертикальном положении, да, все, кроме потолочного положения. Стоимость прохождения оценки квалификации сегодня составляет 40 тысяч рублей. Но для студентов колледжа имеется скидка. Многие из них копили на это, откладывая свою стипендию. Копил от стипендии и вот сейчас сдаю. А на сегодня стипендия у вас сколько стоит, если не секрет? Так, 1500, если нет, то социального. А так социальным есть, тогда удваивается сумма. Свидетельство Национального агентства контроля поможет молодым кадрам легче найти высокооплачиваемую работу, а работодателю найти компетентного профессионала своего профиля. Надеюсь, корочка нам поможет трудоустроиться промышленных предприятий. В будущем на территории республики планируется открытие и других площадок оценки профессиональных квалификаций. В будущем будем мы в этом году открывать Центр оценки квалификаций, также проводить независимую оценку выпускников в сфере гостеприимства, нефтегазовом комплексе, жилищно-коммунальном хозяйстве, агропромышленном комплексе. Уже сегодня и в будущем свидетельства НАКС будут признаваться во всех государственных и муниципальных предприятиях, а с 1 января 2020 года будет обязательным к соискателям работы на предприятиях. Более того, этот документ нельзя подделать, он будет размещен в современном интернет-ресурсе, который сможет проверить работодатель и узнать, какими навыками и компетенциями обладает человек. Дмитрий Тымыров, Марферина Алексеева, Семен Семенов, Артем Алексеев, Якутск. В Алдане идут последние приготовления к Исэху Аланхо. Все работы практически завершены. Организаторы ожидают прибытия на праздник более 20 тысяч человек, рассказывает Татьяна Вахнина. На площадке, где будет проходить республиканский праздник Исэах, ведутся горячие споры и обсуждения. Подъездные пути, линии электропередачи и связи, благоустройство территории культурно-этнографического комплекса Сывыки. До встречи лета осталось всего 12 дней. И деталей, кое предстоит учесть и отработать, еще немало. Основные вопросы по подготовке, они уже решены. Есть нюансы, которые мы сейчас дорабатываем. Да? Уверен, что к проведению праздника в целом все вопросы будут решены положительно. Строительство обрядовых объектов началось в мае. С каждым днем площадка праздника Исэах преображается, приобретая все более отчетливые очертания. Этими разметками обозначены места для палаток, в которых разместятся раздевалки, гримерные, а также техническое оснащение. У Росы готовы, почти завершены работы по возведению мирового древа Аул-Лукмас. Чуть поодаль от него раскинулась площадка с гигантскими камнями. Здесь будет проведен обряд встречи солнца. Это задумка тех людей, которые занимаются строительством нашего культурно-этнографического комплекса Сывыки. Это будет одно из центральных сооружений нашего культурно-этнографического комплекса. Это центр, место встречи солнца. По предварительным подсчетам, одновременно на площадке праздника Исэах будет находиться не менее 1,5 десятков тысяч человек. И хозяева стремятся предусмотреть все, чтобы каждый гость мог чувствовать себя здесь комфортно и свободно. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Алдан.
Ну а в Мирном готовится к проведению районного ИСЭХа 21 июня. Национальный праздник пройдет в местности Чоналыр. Какая программа ждет гостей и жителей Алмазного края и как доехать до места отдыха? Репортаж Марьяны Кутуковой. Живописный комплекс «Земля Алонхо» в местности Чоналыр возвели в 2011 году к празднованию республиканского ИСЭХа Алонхо. С тех пор национальный праздник каждый год проходит именно здесь. К нынешнему ИСЭХу мирнинцы почти готовы. Красочная солома уже украшает аллею мастеров. Мы сейчас готовим аллею мастеров, то есть здесь у нас будут представлены как физические лица, так и предприниматели, занимающиеся народно-прикладным искусством. На данный момент, на сегодняшний день, у нас около 30 участников. Это представители Мирнинского района, город Мирный, поселок Айхал, поселок Алмазный, а также представители из города Якутска, Сунтар. Как обещают организаторы ИСЭХа, программа будет насыщенной. Торжественное открытие состоится ровно в 12 часов дня в центральной Тюгюльге. Специально для проведения обряда благословения Алгыз и Кумысапития приедут артисты Нюрбинского театра. Традиционные конкурсы. Это конкурс национальной одежды, конкурс народных талантов, в рамках которого пройдет конкурс якутской песни для русскоязычных исполнителей. В программе также конкурс «Запевала Сохая», который пройдет чуть выше. Там площадка у нас обрядовая есть, где традиционно проходит этот конкурс. Насладиться праздником лета смогут все желающие, и даже те, у кого нет личного транспорта. До места отдыха будет ездить бесплатный автобус. Администрация города организовано движение бесплатного рейсового автобуса из города до места отдыха Чоналыр по следующему маршруту: библиотека, магазин «Водолей», шоссе Кирова, это остановка возле городского парка, Лек Алонхо и обратно. Движение автобуса начнется в 9:30, интервал движения составит 30 минут, а после 19:00 проезд будет платный. Стоимость проезда составит 150 рублей. Праздничные мероприятия будут идти до 6 часов вечера. Завершится ИСЭХ концертом с участием звезд якутской эстрады Игоря Егорова, Надины Эльпис и Владимира Боярского. Марьяна Кутукова, Евгений Тайтонов, Мирный. Таковы итоги дня. Смотрите телеканал Якутия-24 и будьте в курсе.